Сергей, у меня к вам сразу вопрос. То, что Лермонтов, понятно. Даже то, что вот демона выбрали, понятно. Почему без слов? Почему эта версия без слов? Вот это непонятно. Ну, во-первых, это специфика моей работы. Я понимаю, да, поэтому к вам, собственно, и вопрос, когда, как к режиссеру. И для материала, с которым я работаю, то есть, прежде всего, если при прочтении я понимаю, что это можно сделать за неимением текста языкового, да, то сразу, значит, есть момент того, что как фантазийный, да, творческий и так далее. Вот, собственно, вот таким вот моментом я прихожу к тому, что можно это сделать, либо нельзя. Вот с демоном мне показалось, что это возможно сделать. Как вы-то на это пошли? Вы знаете, с удовольствием, потому что, ну, во-первых, мне нравится, что в современном российском театре возникает такое движение, как пластический театр, да? И плюс, когда Сергей принес название, перечень названий, и среди них был демон, я очень обрадовался. Знаете, потому что я когда-то играл, у меня был опыт встречи с этой поэмой. А 10 лет назад примерно. Да. А есть такие роли, к которым прикипаешь. Вот есть, вот мне говорили люди, которые играли Гамлета, что вот она как-то настолько в тебя влезает, что ты с ней распрощаться не можешь всю жизнь. Вот она снится и так далее. У меня с этой ролью ничего не случилось. Но вот с демоном вот что-то случилось. Я играл ее недолго. И даже по причине не организационным, а просто какая-то произошла фигура мистическая, сам Михаил Юрьевич, странная. Демон, вот и почему я все время возвращаюсь к нему, вот он, как он 10 лет писал, он 10 лет, из 13 лет творчества, он 10 лет писал демона, 8 редакций. То есть он все время возвращался, всю жизнь писал. Я, конечно, всю жизнь не буду возвращаться к демону, но когда Сергей произнес «демон» название, мне казалось, во-первых, это очень точно может лечь на пластическую историю. Вот просто вот эта история, ну, она придумана для этого. И плюс, вы знаете, мне показалось, что это, то есть не показалось, в результате выяснилось, что это потрясающая школа для артистов. Вообще этим заниматься должны во всех театрах. Сергея должны просто звать в качестве преподавателя. Ну, вы знаете, я не узнавал артистов, которые работают в театре, которым я руковожу. Я не понимал, кто это на сцене. Ну, потому что они работают телом, да. Ну, понимаете, люди, которые не предполагали в себе никаких движенческих способностей, они дают такого дрозда, я не понимал, я не верил, что потом мне говорили, это тот-то, это та-то. Я правда не верил, потому что, это какая-то, в общем-то, немного времени было у Сергея, но это как гигантская работа. Там не только молодые люди, там пожилые люди работают. И это, в общем, знаете, это производит, понятно, художественный руководитель хвалит спектакль своего театра. Но вы знаете, если бы не было чего хвалить, я бы просто не пришел бы к вам. Понимаете, это, мне кажется, это очень красивый спектакль и очень знаковый спектакль. Там есть смыслы разные, и каждый ловит свой смысл. Художник вообще не обязан понимать, что он транслирует, потому что у каждого в свое настроение, в свой день приходит, и каждый ловит то, что ему нужно. И этот спектакль дает почву для размышлений, для того, чтобы вот услышать, что тебе в этот момент хочется. Не политкорректно, но без злого умысла. Иронично, но без сарказма. Пристрастно, но по-честному. «Правда-24» и Евгений Додолев. С понедельника по четверг в 19:30 на телеканале «Москва-24».